когда мы рождаемся от Бога, мы обретаем Божью природу. И если человек родился от Бога, он должен стать святым, потому что Бог святой. То есть в сердце и в разуме должен жить Иисус Христос. Поэтому от нас зависит, о чем мы будем думать, от нас зависит, что мы будем делать. То есть мое решение, чтобы я больше служила Богу, никто вместо меня это решение принять не может. Это моя ответственность и мой выбор. Поэтому, если вы еще не являетесь частью церкви, если у вас еще нет духовного общения, напишите мне и будем вместе познавать Бога.